Ну, там во сне тоже вещий сон, да. Дети мои приснились. Все 5 детей вот так сидят рядом со мной, да. Младшая дочка здесь сидит. Младший сын здесь сидит. Средняя дочка, взрослая дочка и самый взрослый сын здесь сидит. И они так замерзли. Ну, это как будто реально было, да? А я сижу, они, дети, не бойтесь, типа, мы как-нибудь выживем, типа, я им говорю, успокаивать, пытаюсь успокаивать. А младшая дочка так замерзла, он там трясется, да? Ага, трясется. Я сижу и пытаюсь с собой согреть сына и дочку. Дети, не бойтесь, типа. А старший сын, завтра я объясняю, типа, дождь идет, так что сегодня не решимся, типа, бежать. Завтра и решимся, говорю. Я детям так говорю. А старший сын сидит, это вещий сон тоже. Сидит и говорит: пап, завтра мы не можем, типа, дальше ночевать не можем. Видишь, как младшие там замерзли, говорит. Ну, говорит, не дотянем, да? А, не дотянем, говорит. Ну, то, что он вот так сказал старший сын. Потом я как будто сразу проснулся. Я проснулся и думаю, это вещий сон. Вчера вот жену и младшую дочку приснился, благодаря этому я откатился же. Поэтому не стал оспаривать, да, сразу решился, 6:30 уже утром. Вышел, дальше поехал. Вот так я откатился, а там где-то в километре я ползком пошел, а там сзади меня что-то шумит, да, в середине поля было, это было. Вот такая большая поле. А почему не через лес там пошел? Вот так не резон, потому что все дроны через лес они летают. Лесополку смотрят, дорогу смотрят. Лучше середину поля надо держаться, потому что они там не пытаются. Ну, как говорится, искать. прятать надо на самом видном месте, да? Ага. И, короче, когда что-то сзади шум был, а вернулся, смотрю, а там 4 бабы-яги летают, мне. Смотрю, сам вообще в шоке, а там еще больше 20 FPV-шек, там бросники, FPV-шки там. Просто, как туши летят дроны, да, я смотрю, на одного меня, что ли, думаю, да. У меня 2 магазина, не решился стрелять сначала, что они будут делать, типа, лежу, жду. Потом они мимо меня пролетают, я сам удивился. Оказывается, 9-я рота начали там наступление.